Всех приветствую на своем канале. Дорогие друзья, сегодня предлагаю вам посмотреть чашечку кофейную на такой вопрос. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит? Давайте посмотрим, кто и что на вашем пороге стоит, что совсем скоро может у вас случиться, произойти. В общем, с вами посмотрим самые интересные, важные подсказки для вас на сегодня. Итак, если вы готовы, давайте тогда начинать смотреть. Так, что стучит? А вот здесь у вас как стучит дорога, дальняя дорога. Причем, знаете, либо это как запланированная дорога, потому что уже была потрачена определенная сумма денег, и у вас может она состояться, но это куда-то далеко. Здесь самое интересное, что это может быть как и отъезд от кого-то, да, и возврат домой, например. Либо же это как с большого города вы куда-то можете поехать, например, в поменьше город. Вот. Здесь уже отталкивайтесь, в каком вы городе находитесь, да, потому что здесь четко ситуация, что дальняя дорога. Дальняя дорога. Причем это как дальняя дорога, где вы остановитесь не на короткий промежуток времени, а может быть там месяц, может даже больше. Вот это вот я вижу у кого-то. Также смотрите здесь. Очень интересная ситуация. У кого-то идет прям, знаете, как... Здесь увидела образ женщины, но это здесь молодая, то есть до 40. Она как-то плохо себя чувствует, плохое самочувствие, либо что-то болит, либо резко что-то заболело. И, возможно, как скорая помощь приезжает. Если до 40 лет это вы, скорее всего, это у вас может отыграться. Но если вы, например, старше, там, да, это может также быть, например, ваша подруга. Это может быть очень-очень хорошая знакомая. Потому что здесь явно вижу, что какой-то молодой женщине не совсем хорошо. Вот, потому что здесь как скорая, кто-то, как, знаете, как с чемоданчиком таким небольшим. Но это больше мне очень похож образ, когда одному плохо, а как кто-то приезжает на помощь к вам. Угу. Опять же, да, смотрите, либо это ваша ситуация может быть, либо ситуация именно того человека, кого вы прекрасно знаете, с кем на сегодняшний момент вы можете очень хорошо поддерживать отношения. Может быть, вам просто позвонят и скажут: слушай, ты не поверишь, у меня такое приключилось, тут такое было, да, и вот начнут рассказывать свою похожую историю, например. Так, дальше. Что гремит? Ух ты, как, смотрите, интересная ситуация. Здесь я увидела расстроенного человека, который возлагал большие-большие мечты, надежды на будущее. Причем здесь такие могли быть фантазии, мечты о чем-то, возможно, нереальном, да, вот, потому что от вас как будто бы исчезают все фантазии, иллюзии. Вы чего-то могли лишиться, либо это еще вам предстоит, да, с чем-то попрощаться и чего-то вот лишиться в вашей жизни. Это именно то, на что вы возлагали большие надежды, планировали, мечтали о чем-то. Может быть, вы хотели что-то получить в самое ближайшее время, да, но здесь однозначно вижу как некое разочарование и у кого-то слезы, печаль. Из-за такого состояния вы можете даже обращаться к кому-то постарше, например, потому что четко вижу человека, да, один младше, другой старше, у них происходит разговор. Разговор такой, знаете, как тяжелый, какой-то, знаете, болезненный, что ли. Но по итогу здесь вы находите решение вот из этой вот ситуации. Либо вам посоветуют, что вот в вашем случае делать, например, да. То есть здесь вот такая ситуация, то, что вы будете разговаривать с тем, кто постарше. Опять же, смотрите, если, например, вам там 50 и больше, то, скорее всего, у вас будет разговор с тем, кто помладше вас. Если, например, вам там 35, да, вот как-то так, может, там и меньше, значит, у вас может состояться разговор с тем человеком, кто старше вас. Потому что здесь прям будет кто-то делиться своим разочарованием, потерей чего-то, разрушением. Но вас как будто бы успокаивать будут, да, и направлять как на путь, то, что все будет хорошо, что не делается к лучшему, вот как-то так. Также смотрите, что на пороге стоит. Какая-то экономия, будете экономить. Эта экономия, она может отыграться как в финансах, в деньгах, так и, например, будете экономить свою энергию, да. Может быть, вы, например, закупитесь, да, там, я не знаю, на 2 недели, на 3 недели, и вот будете дальше экономить.
Вот, может быть, действительно здесь придется вам как-то придержать финансы, потому что в дальнейшем вам необходимо будет очень много потратиться. Вот, потому что здесь явно я увидела такого ежика, да, который все собирает, собирает, но и в то же время потом необходимо очень много как бы купить, приобрести что-то, да, вот для вас, для тех, кто с вами проживает, например. Вот, поэтому здесь вот это у вас на пороге. Это может быть в ближайшие дни, ближайшую неделю. Так, интересно. Здесь два человека объединяются. Два человека объединяются. Возможно, что на вопрос, кто и что на пороге, человек, с кем вы объединитесь. То есть это именно тот человек, с кем вы очень схожи. Внешностью, характером, интересами. Может быть, вы вместе работаете, да? Может быть, это ваш любимый человек, либо ваш родной человек именно по крови. То есть здесь вы с кем-то воссоединяетесь. Именно с тем человеком, кто вас любит, кого любите вы. С кем у вас есть действительно как стабильные взаимоотношения. И вот какие-то, знаете, совместные какие интересы, что ли. Вот, если это любимый человек, скорее всего, вы здесь можете получить какой-то небольшой сюрприз, подарок от любимого человека. Может быть, повод будет вас поздравить, например, да? Так, смотрим дальше. У кого-то здесь деньги, прибыль. Причем эта прибыль у вас не маленькая. Но она как-то, знаете, либо вы должны были давно получить, ну, там, например, несколько дней назад, но произошла какая-то задержка, к примеру, да. Но здесь четкая ситуация, что с каким-то опозданием вы получаете деньги. Вот. Причем вы их так вот как-то будете придерживать. Дальше. Ух ты ж. Вы посмотрите-ка. У кого-то из вас, это очень маленький процент, да, но я все равно озвучу, у кого-то из вас на пороге такая ситуация, когда вам захочется вырваться, ситуация, когда вы окажетесь как будто бы не в совсем комфортном месте, ситуация, когда вам не по себе, вам неприятно, либо вы это можете прочувствовать, либо вас будут такие люди окружать, от которых захочется вам вырваться, понимаете как? Ну и также здесь, смотрите, будьте очень бдительны, внимательны, потому что здесь четко вижу ситуацию, что вас намеренно могут провоцировать на ссору, на конфликт, на злость, да, чтобы именно вы как-то показали себя с совершенно другой стороны. Мы люди скажем так, не идеальны, поэтому если нас намеренно цеплять, оскорблять нас, да, то здесь мы, конечно же, покажем совершенно другое лицо. И неважно же будет, кому понравится и кому нет. Поэтому здесь у кого-то из вас вот такая ситуация ожидается. Так, хорошо. Следующий момент. Не знаю, здесь это больше для грибников, наверное, да, потому что тот человек, кто любит, может быть, гулять по природе, собирать грибы, вот как будто бы ваше время настало. Мало того, что здесь четко вижу образ, как человек собирает грибы, да, и здесь вот корзиночка такая полная. Причем вы здесь можете такое найти, не знаю, может быть, действительно у вас как-то урожай удался, может быть, вы столько какое-то место найдете необычное, да, что вы ни с кем не поделитесь, например. Может быть, вы в прямом смысле будете грибы собирать, да. Ну, то есть здесь вот такой момент, когда у вас будет очень много эмоций именно от того, что вы найдете, что вас будет окружать вокруг вас. Вот что-то такое, знаете, приятное, очень эмоционально будет у вас. Но и также, помимо вот этого образа, это может быть и наоборот, то, что вы начнете замечать какие-то варианты для себя именно на заработок. Небольшие варианты, но здесь перед вами как будто бы открываются двери, возможности заработать какие-то деньги. Эти деньги идут небольшие, они идут легкие, то есть особо каких-то усилий вам не надо будет как-то прикладывать, да, то есть это какой-то вот минимальный физический труд, из-за чего вы можете подзаработать деньги. Вот об этом тоже этот образ говорит. Так, отлично. Кстати, а у кого-то может быть в прямом смысле, что вы можете на дороге что-то найти. Что-то, не знаю, дорогое, что-то, что, не знаю, не могу сказать, что вы сразу себе заберете, да, это уже надо отталкиваться от того, какой вы человек, кто меня смотрит. Некоторые, например, какую-то хорошую находку может себе оставить. Кто-то, например, отдаст человеку, кто потерял, например, да, там напишет объявление, то, что вот утеряно то-то, то-то, да. И здесь я вижу, что, ну, что-то вы здесь такое найдете, понимаете как? Следующий момент. Что у нас здесь?
Кто-то из вас напрямую мог наблюдать за пожаром. Это по недавнему прошлому, за какой-то ситуацией. Почему-то как огонь идет. Не знаю, может быть, вы действительно как-то по прошлому наблюдали, я не знаю, какой-то пожар, что-то, может быть, горело. Вот именно такая ситуация здесь. Но и также это может говорить, знаете, нам о чем этот образ? О том, что вы могли избежать по прошлому какой-то конфликт, который назревал не с вашей стороны, а со стороны другого человека. Вы взяли себя в руки, такое впечатление, что вы в какой-то момент просто успокоились, да, и вы просто как будто бы отпустили эту ситуацию, и этот конфликт прошел мимо вас. Как будто бы вас это как-то не зацепило. Но если бы вы, например, начали бы с кем-то что-то выяснять, такое впечатление, что здесь какая-то не то чтобы опасность, да, просто человек сам по себе очень неприятный, опасный, человек как огонь, человек колкий такой, знаете, как может много наговорить, очень болезненных слов. Вот с таким человеком вам как будто бы удалось избежать неприятную ситуацию по прошлому. Также по прошлому вижу, как вам кто-то либо отдал сумму денег хорошую, либо же это ваша там зарплата, выплата, либо кто-то вам как в руки наличкой что-то дал. Вот это вижу. А у кого-то по прошлому, опять же, да, вы могли получить какой-то небольшой подарочек, да, потому что здесь я взяла образ человека, который улыбается, смотрит вот на руки, да, и держит что-то маленькое, может быть, мягкое, ну, что-то вот такое вот, знаете, небольшое вот, не знаю, как это показать, не знаю, может быть, какую-то вещь, которую вы оставите как на память, ну, это у кого-то и так. Вот такая у нас чашечка получилась, очень даже неплохая в семье, дома, в отношениях ожидается спокойствие, да, какая-то тишина, идиллия, гармония. Идет как взаимопонимание именно в доме. Поэтому каких-то конфликтных ситуаций именно в вашем доме я этого не вижу. Следующий момент. Что сейчас? А здесь я вижу отстаивание своих интересов, отстаивание своей правды. Здесь четко вижу ситуацию, когда вы как с мечами стоите. То есть это тот момент, когда вы, пока свое не заполучите, вы никуда не тронетесь. Понимаете как? Либо в разговоре с кем-то, либо вы здесь как с кем-то на встрече будете настаивать на своем, чтобы что-то свое забрать. Но здесь как будто бы придется постараться, потому что здесь какой-то исходит как некий обман. Либо кто-то пытается вас надуть, обмануть в чем-то, да? Может быть, это касается денег у кого-то. Поэтому здесь придется кого-то немножко, как говорится, поставить на место. Так. Кстати, я сейчас увидела длинноволосую девушку, возможно, русые волосы. Лицо такое, как треугольное, да, то есть не овальное, вот именно как треугольное идет. Она как-то себя может плохо ощущать, либо вы можете от нее получить такое уведомление, да, сообщение, звонок, то, что мне не по себе, как-то я себя плохо чувствую, слабость какая-то, вот что-то такое. Когда я говорила о скорой помощи, это можете быть и не вы, например, а ваша подруга, ваша сестра, например, да, кто-то, потому что здесь, опять же, образ какой-то длинноволосой девушки. Вот так вот. Так, следующий момент. Угу. Смотрите, увидела скорпиона возле ваших денег. Это о чем говорит? Это может говорить о том, что явно здесь кто-то высасывает ваш, как говорится, денежный поток, да, намеренно. Но это именно тот человек, кто хорошо в этом понимает, кто умеет делать какие-то различные ритуалы, какие-то, не знаю, там, ну, магии, да, там, скажем так, да, кто копается вот в этом. Поэтому здесь я вижу явно какой-то скорпион высасывает вашу как энергию, чтобы у вас не было сил, чтобы у вас не было роста. Я уже неоднократно об этом говорила, что вот как будто бы кто-то вам блокирует вот путь, да, чтобы у вас не было успеха в плане денег.
Поэтому будьте предусмотрительны. Если есть в вашем окружении какой-то скорпион, я сейчас не говорю о вас, и вы можете быть скорпионом, и раком, и там кто-то, да, но я говорю именно о человеке, скорпионе, кто именно съедает ваши деньги, кто не позволяет вам больше заработать. Вот это вот я вижу. Как делали свою работу, так и делайте. Никого не слушайте, никому не прислушивайтесь. Как зарабатывали, так и зарабатывайте. Вот и все. Главное себя настроить на хорошие позитивные мысли. Следующий момент. Так, у кого-то здесь крест. Избавление как от ноши, от тяжести, от того, что вам, от чего вам было не по себе, от чего вам было тяжело. Такое впечатление, что, опять же, это касается как-то работы, подработки, каких-то денег. Вот, то есть то, что вам мешало, либо место какое-то, либо какие-то люди. Вы от этого вы избавляетесь. Вот это буквально у вас на пороге. Именно то, что тяготило вас, то, что беспокоило, мучило вас, например, да, вы от этого отходите. Встреча 3 человека. Хотя бы минутку, подождите. Либо здесь 3 человека, либо 2 человека, которые обмениваются чем-то. Либо подарками, либо здесь идут какими-то знаниями по работе, например, мужчина и женщина. Когда я говорила, что ожидайте какого-то подарка от любимого человека, это 100%. Ждите точно чего-то, потому что здесь явно вижу, что кто-то к вам уже торопится, спешит, вот именно как в дороге, либо собирается вот-вот в дорогу. Но здесь явно вижу встречу мужчины и женщины. Если, например, это 3 человека может быть, то в этой встрече почему-то идет обмен подарками. Не знаю, может быть, например, какая-то встреча, и вы будете кому-то дарить подарки, либо поздравления идут какие-то, либо вам, например, кто-то. Также, смотрите, могу вас поздравить, вы перешли на новый уровень своей жизни. Один этап уже закончился, и начался у вас новый этап. Будьте уверены, действуйте, у вас все будет получаться. Не оглядывайтесь назад, вы уже как будто бы начали новую главу вашей жизни. Вот такая у нас замечательная получилась чашечка. Всем вам большое спасибо, всех вам благ, будьте все счастливы и здоровы. Всем пока!